Всем привет, друзья! С вами на связи Таролог Алехандро. Мира вам и вашему миру. И сегодня мы с вами проведем общий расклад Таро «Знаки судьбы». О чем вам важно знать прямо сейчас? Настраивайтесь на себя, на свою ситуацию в личной жизни, на свои события, на свою интуицию, на свою, может быть, партнерскую ситуацию, и мы посмотрим, что вам карты хотят передать прямо сейчас. Давайте 5 знаков посмотрим. 5 знаков. 5 знаков. Ну, первые 2 знака – это давнее прошлое, недавнее прошлое, настоящее. Самое ближайшее будущее и как бы более дальнее будущее, которое может быть какие-то, может быть, цели, да, это вот в преддверии, это вот сегодня, сейчас, это вот или сегодня, сейчас, или совсем вчера, и влияние прошлого. Итак, из прошлого на вас влияет, ой-ой-ой-ой-ой, 5 мечей перевернутая, вы не можете пережить какое-то поражение, какое-то, может быть, предательство. Вообще, вот из дальнего прошлого на вас влияет 5 мечей, да. А 5 мечей – это, как минимум, какое-то событие, очень плохое, где, может быть, вас там ограбили, обидели, предали, и может быть, вы как бы выдохлись, да, прямо получили такой удар или потратили столько сил, что никак восстановиться не можете. Давайте смотреть, в связи с чем это. В связи с чем это. В связи с чем это. Это действительно, смотрите, опять 5 мечей перевернутая, да, не прямая, да, а просто перевернутая. Это что-то прямо, знаете, как будто бы может быть связанное что-то либо с деньгами, либо со здоровьем, либо с образом жизни вашим, да, то есть в прошлом у вас истощило и забрало силы, здоровье и энергию, то, что забирало силы, здоровье, энергию. И опять-таки это может быть связано как с вами непосредственно, да, вот с вашими действиями, так и с влиянием извне. Давайте смотреть. Действительно, 5 идут, да, перевернутые 5. Это может быть и порча, проклятие, и может быть поступки других людей, ваши поступки еще раз же, да. Ой, тут еще и шут перевернутый, божечки. В общем, я вам так скажу, что-то в давнем прошлом у вас, если это вы, то это ваши безумные поступки, да, у нас у всех есть безумные поступки, безумные действия, или, действия против судьбы, против воли, или вопреки всему, что вас так сильно истощило, да. А если это поступки и действия других людей, то это какой-то темный дух, безумный дух, нечистая сила какая-то, да? Дурак перевернутый, что тут скажешь? Смотрите, 5 жезлов. Я так скажу. Это какая-то борьба или война, или конфликт в прошлом, который вас он начался как будто в шутку, как будто бы не всерьез. Как будто бы вы начали играть, вроде бы такую борьбу, шутя, да. И потом это переросло все в конечном итоге в безумие и забрало силы, здоровье, деньги и привело к поражению, от которого вы отойти до сих пор не можете. Давайте еще одну карту, по 5 карт будем ложить, 5 на 5 сделаем 25. Давайте еще более глубоко, да, вот как бы первопричина этого всего, как бы подоплека вот этой всей борьбы, войны, которая вас высушила, да, вот так. Еще и 5 кубков.
Ну вот смотрите, прямая пятерка кубков, да, это вот радость какая-то, да, прям, или наслаждение жизнью. А здесь какая-то прямо, ну, безумная тоска по прошлому или из прошлого. Но под любой перевернутой, да, вот под любой прямой картой, да, есть же перевернутая, получается. Вот она перевернутая здесь, в этой колоде. Получается так, что пятерка кубков здесь первопричина всего – это некие отношения с кем-то, которые, может быть, сперва были и нормальными, да, и потом они как бы переросли в такую игривую борьбу. То есть это как все равно это отношения, чувства, да, вот такое вот. Может быть, это какие-то, допустим, там ранняя любовь, ранние чувства или первый партнер, да, предыдущий партнер. Вот. Поэтому у вас получается на ваше настоящее в давнем прошлом влияют пятерки. Пятерки, перевернутый дурак. Причем пятерка мечей, пятерка монет, пятерка кубков. Не хватает еще пятерки, и пятерка огня. Вот. Все пятерки перевернутые, кроме пятерки огня. Вот. Перевернутый дурак – это получается нездоровая энергия. И получается все пятерки и дурак. По сути, давайте так скажем. Все пятерки являются негативными энергиями, да, в Тару. По сути, из прошлого на вас влияет либо ваша негативная энергия прошлого, которая, ну, как бы осталась в вас, либо посторонний какой-то дух или энергия извне. Ну, вот так. То есть, либо тот негатив, который внутри вас, как бы он, ну, имел, может быть, влияние, и вы от него, может быть, пытались и избавиться или избавляетесь сейчас. Но вот как бы оно есть. Это в вашей истории. По сути, он отображен как некая борьба, игра и изначально как бы в шутку с кем-то. Ну или вы кому-то не придавали значения. Следующая карта, вот у вас король мечей есть. То есть в вашей жизни есть какое-то столкновение, да, вот оно, мечи, с мужчиной или из-за мужчины, с властью, с человеком на службе. Может быть, это судья, может быть, это прокурор. Но больше это как человек, который с оружием, это тот, который нападает. То есть это больше прокурор, да, это больше военный, да, вот такое вот. То есть или вы имели отношения с этим человеком, может, это там генерал, король мечей, да, или это там майор, полковник, ну, это старшее офицерское звено уже какое-то. И оно вот уже возле вашего настоящего, либо оно уже еще идет, либо вот оно только-только, да, либо он уже проявился, этот человек с вами. Но почему говорю конфликт? Потому что карты предыдущие, они прям все негативные. Ну или у вас было знакомство с человеком, которым как бы в игривом формате вы завязали отношения, но осадочек какой-то не очень хороший здесь идет, да? Ну давайте смотреть, что с этим мужчиной у вас из недавнего прошлого. Ну смотрите, по отношению к нему либо вы прилагали грубую силу, потому что, смотрите, здесь лев сытый, да, а здесь лев прям истощенный, да. Ну или он по отношению к вам прилагал грубую силу. Тут уже индивидуально смотрите, потому что общий расклад я не могу сказать, да, конкретно в вашем случае, да, на общем раскладе. То есть была применена не мягкая сила, а грубая сила, да. Но здесь иерофант. Это может быть ваш, ну там, законный муж. Или вы считали, что, ну, кто-то из вас, точнее, считал, что это, да вы оба, скорее всего, считали, это близнецовая карта, что это сила справедливая. То есть вы оба как бы, ну, прилагали как бы силы в этих отношениях со своей точки зрения справедливые и, ну, это как не справедливость, а
ну, как бы пользуясь чем-то высшим, да, не пользуясь мотивами темных сил, да. Каждый из вас взаимодействовал со стороны какой-то правды своей, да, то есть обвинить вас и вашу противоположную сторону вряд ли можно. Но это может быть и как бы брачный союз или союз духовный, да. Тройка пентаклей. Нет, восьмерка пентаклей, извините. Восьмерка пентаклей. Прямая. Это могло быть связано с вашей работой. Восьмерка пентаклей. Это может быть связано с вашей работой, с вашим бизнесом, ну и, может быть, какими-то надеждами на будущее. То есть вы как бы прилагали эти усилия, но опять-таки из позитивных каких-то благих намерений на будущее. С этим человеком или в этой ситуации. То есть у вас было, по сути, как и взаимодействие, но оно превращалось, может быть, в столкновение. Да? Здесь вот столкновение аж получилось. Ну и здесь еще есть маг. Маг повторяет мотив мужской, да, мотив, что это все-таки был мужчина или какие-то очень сильные структуры, сильные силы. Это мог быть руководитель или мужчина главный, важный. Ну а также могли ли здесь быть приложены силы магии, например? Да, ну как минимум, это может быть и темная магия, и может быть и светлая магия, да. Ну, соответственно, что такое магия? Магия – это направление энергии, да. То есть это могла быть светлая магия и темная магия, да. То есть, соответственно, против вас могли быть темные силы, а вы руководствоваться светлыми силами в этой ситуации. И наоборот, да. Вот так. Ну, смотрите, если смотреть с точки зрения отношений с мужчиной, этот мужчина, да, вам как бы зашел в жизнь для каких-то благих намерений, да, для чего-то хорошего. Но вопрос только, почему здесь появилась перевернутая восьмерка сила, да, как таковая, почему какая-то темная сила влияла как минимум на ваши взаимоотношения. Либо эта структура зашла с темных сил, либо в светлое что-то хорошее зашла темная энергия. Да? Хорошо, сейчас, то есть что сейчас? Сейчас у вас перевернутая колесница. То есть, смотрите, вы не можете двигаться, идти вперед. Вы не можете что-то продолжать. Вы не можете поехать, переехать. Совсем не можете. То есть вы как бы остановились. Вот по этой карте, вот так вот, если бы она выпала, я бы сказал, что вы, ну, как бы вам бы надо было бы двигаться вперед, там, забыть, отпустить эту ситуацию, да. А так вы прямо в ней застряли. Как застыли. У вас сейчас, знаете, какая руна доминирует? Перевернутый Ларгус, это плохо, особенно для женщин. И Иса. Это тоже не очень хорошо ни для мужчин, ни для женщин. То есть вы остановились в отношении, в бизнесе, там, в состоянии здоровья, зациклились на чем-то, да, то есть у вас как бы вот этот расклад, он получается как диагностика состояния, диагностика энергии, да, ну, потому что прямые перевернутые карты. Окей, давайте еще немножко попереворачиваем, да, ну, уже они так перевернуты, страшно, да, попереворачиваем, ну, много я имею в виду, перевернуто, раз. Так, ну вот то, что я вам и сказал. Смотрите, четверка мечей, ну, тут, смотрите, хоть как-то, да, это четверка мечей прямая, а это вот вообще перевернутая четверка мечей, да. Вот то, что я говорил, Иса, да, он как бы во льду, да, или в паутине, и вода это не течет. Вот просто здесь карты говорят, что подтверждают мои слова. Ну и, соответственно, у вас не идут дела, там, не меняется ничего, да, в жизни, ну, как будто бы вы зависли, как в отношениях, да, например, с кем-то, как было, так и осталось. Вы, как бы, может, и прилагаете какие-то усилия, и там это у вас светлые намерения, да, а оно стоит на месте у вас. Ну, пока стоит, может, вас человек какой-то не замечает.
Или какое-то важное для вас дело не сдвигается с мертвой точки, да. Есть у вас перевернутая смерть. Ну, или вообще, как бы, давайте так скажем, это аркан вообще смерть, да. 13-й аркан. То есть, я скажу так. Неважно, какой он, прямой или перевернутый, да, у вас как бы действительно в мертвой точке это все, да. То есть с места ничего сдвинуться не может. Это вот руна Эйвас, да, и она у вас не вращается. Вот так бы я бы сказал бы, опять бы было бы и неплохо, в принципе. Хотя какие-то, может быть, попытки вы прилагаете, да, но вы приложили попытку и как бы опять замерли, да. То есть, ну, по сути, вот если сейчас взять расклад, половину которого мы просмотрели, да, с вами, можно сказать, что вы застряли в каком-то таком глубоком состоянии или в состоянии глубокой прокрастинации или в состоянии глубокой депрессии, да, что выйти из него у вас, ну, как минимум, ну, не так-то много сил, хотя есть тут какие-то. Вот маг есть, да, нету сил, нету знания, не хватает знания, да, не хватает усилий, может быть, этих. Еще и башня у вас. Ну, башня, как бы, знаете, это темная башня, да, а это светлая башня. Ну, светлая башня, это, знаете, вот эта карта говорит о том, что вам нужно поменять запрос, поменять точку зрения, поменять взгляды, стереотипы, вот такое вот. Это перевернутая башня. То есть поменять представление некое, да. Ну, перевернутая башня, это говорит о том, что вам придется начинать с чистого листа, а и карта говорит о том, что возродить то, что было, у вас не получится. Да, это какое-то новое у вас, ну, будет появляться новая структура, новая реальность, да, вот это вот идет сейчас. То есть, по сути, если, вот расклад еще подводит, если вы пытаетесь что-то возродить, то вряд ли это получится. Вам нужно стремиться к чему-то новому. Ну и отшельник. Отшельник – это часть вашего кармического пути. Он здесь прямой, не перевернутый. Прямой отшельник – это светлая магия, светлый целитель, да, то есть доктор, но светлый. А так черный маг, вот так темный маг. Вот так доктор светлый, так доктор темный. Отшельник здесь говорит о том, что вам нужно побыть какое-то время в одиночестве, чтобы все переосмыслить. Вы где-то придете сами к какому-то выводу на основании прошлого опыта. Может быть, где-то вам поможет в этом какой-то человек, посторонний, другой, мужчина особенно, да. И вот смотрите, отшельник у нас направляет ваш взор, ваше внимание сперва на мага, а потом на какие-то неудачи, на какую-то тоску, на какую-то, может быть, привязку к прошлому негативному, да, негативной, к какой-то негативной привязке прошлого. Ну, посмотрим дальше вот эти две карты. Поэтому, по сути, как бы вот где вы сейчас находитесь? Вы сейчас ищете на самом деле выход из вот этой вот карты, ну и, по сути, выход из этой вертикали, да, где вот это вот, оно как бы как, ну, промежуточная какая-то ситуация, как прожитые кадры, да. Ну, хорошо, давайте смотреть. Ну, что вас ждет? А вас ждет 9 пентаклей. Можете себе представить? Да? Смотрите, 9. Да, то есть от вас не уходит что-то, что должно остаться с вами. Вот здесь вот так оно уходит. Вы как будто сконцентрировались на чем-то и упустили важное, да, за этим. Ну, например, ушли деньги, ушел мужчина, ушли отношения, ушел успех. А так к вам приходит успех. К вам приходит ожидаемый результат. Хорошо. Ну, и он может быть в виде любого, ну, какого-то позитивного момента. Это прямая 9 пентаклей, да. 9 пентаклей прямая.
это девятка, то есть к вам приходит любовь и отношения с партнером, с которым вы либо упустили момент, либо у вас, получается, вам приходит в вашу жизнь возможность, опять выстраивать какие-то отношения. Либо прошлые, либо новые. Эта карта как бы больше об утраченных отношениях, да, о прошлых отношениях, которые были. Кто ищет новые отношения, почему? Почему бы и нет, да? То есть вот так вот. Хотя, шанс появляется, но все равно карта перевернута. Может быть, это мужчина, допустим, из прошлого, вот этот вот король мечей, это водолей, весы, близнецы. А это рыба. Рыба, рак и скорпион, да? Давайте еще смотреть. Так, смотрите. Здесь тройка мечей. И здесь тройка мечей. Это вот перевернута, это прямая, да? То есть у вас, получается, входит в жизнь, благодаря вот этому опыту вы не будете бояться, да, бояться какой-то боли. Тройка мечей – это разрыв. Но, скорее всего, это бывший какой-то человек, бывший партнер. Вы этого мужчину, скорее всего, знаете, да? Или этого человека, женщину эту знаете. И здесь, смотрите, выпадает еще семерка жезлов. У вас в жизнь входит обретение чего-то, что вы когда-то, может быть, потеряли путем борьбы. То есть, по сути, у вас появятся эти силы, да, вы выздоровеете, да, это про выздоровление. Не обязательно это силы для отношений. Это может быть силы к жизни, смыслы к жизни. Да? Допустим, вот вы просто гадаете, слушаете, да, поток. Это же все поток идет. Да? Карты просто так не выпадают, они идут потоком для того, чтобы вы взяли свою информацию. То есть вы получите не только силу, энергию, да, 7 жезлов прямая, и как бы возможность отстоять, получить свое. Да, вот так вот. И это уже скоро, оно вот уже на пороге у вас. Да, это, смотрите, это перевернутая луна, а это прямая луна. То есть это возрождение. То есть, вы начнете возрождаться. И тут нужно понимать, чего вы хотите. Возрождаться вы начнете с того, что вы будете выстраивать какую-то свою материальную составляющую, да. И возрождение у вас начнется с физического аспекта, со здоровья и с финансового канала. То есть вы будете, иметь силу, чтобы, как минимум быть здоровым и зарабатывать, да, и даже не сколько зарабатывать, а что-то, может быть, создавать. А отношения, они уже больше подтянутся немножечко попозже, да, вот так вот. Но, тем не менее, и отношения вы сможете где-то отстоять, если будете бороться, если найдете эти силы. Но концентрировать внимание на отношениях сейчас, возможно, неуместно. Да? Возможно. Но тут уже будете смотреть по своим силам. Сможете ли вы избавиться, например, от темной магии? Да, в перспективе. Вот смотрите, вот она темная магия, да, и вот она вот сила темная, вот это вот аркан смерти, она тут тоже есть, вот магия как таковая, вот целитель. И вот темная полоса. У вас в прошлом очень темная полоса. А Луна имеет тенденцию быть, да, она ж не выпала вам темная Луна. Значит, я не говорю, что вы столкнетесь с темной магией. Я говорю о том, что вы уже, скорее всего, либо прожили ее и имеете вот эти вот последствия, но вы из нее выйдете, да, вот так вот. Окей. И последняя карта – это будущее, что будет. И можете посмотреть, чем сердце успокоится. Так тоже может быть. Так, здесь у нас шестерка жезлов перевернутая. Шестерка жезлов перевернутая – это не триумф, это проигрыш. Наоборот, это не успех. Вот давайте смотреть. В чем может быть риски неуспеха? В чем может быть, к чему, может быть, нужно не стремиться, да, вот так. Чем сердце успокоится, что нужно, допустим, если не успех, вот оно вас не должно интересовать, так тоже можно посмотреть, да, потому что у вас и так, смотрите, вертикаль прошлого очень плохая, а здесь опять перевернутая карта, перевернутая шестерка, да. Соответственно, вам нужно сейчас
чтобы вот опять не попасть в перевернутую, вот эту вот вертикаль правильно прослушать, да, для себя, прожить и, ну, выйти на вот эту вертикаль уже как бы в состоянии где-то борьбы той, которая должна будет произойти. То есть у вас ответственная борьба еще впереди. И вот, чтобы не проиграть, нужно, да, вот как советы. Давайте несколько советов, чтобы не проиграть. Советы успешной жизни, да, вот так. Первое. Девятка мечей. Смотрите, вот так девятка мечей перевернута. Это, ну, как бы карта, которая говорит, я буду болеть, и я не буду выздоравливать. А так карта говорит, заболел, начинай выздоравливать. Ты сможешь преодолеть безвыходную ситуацию. Раз. Высшие силы говорят также. Перевернутая звезда. Не идеализируй ни себя, ни свои возможности, ни возможности и способности своего врага. Темная звезда может говорить о том, что есть некая женщина, темная женщина, да, которая может быть твоей соперницей или твоим врагом. Но ты ее сможешь преодолеть, если будешь бороться. Да, вот так. Еще одна карта дает совет о... Это десятка кубков. Десятка кубков говорит о том, что тебе, ну, как бы нельзя болеть, потому что ты будешь счастливой, ты будешь здоровой, да. То есть тебе нужно выздоравливать, набираться сил и идти к своему счастью. Счастье в твоей жизни, оно будет, да. Ну и все вот это нужно прожить на пути к своему счастью. Так, здесь девятка жезлов. На пути к успеху случаются и неуспехи, случаются поражения. И если ты сейчас пережил поражение, это совершенно не значит, что тебя не ждет успех. Да? Это может означать, что успех будет. И ты можешь и выиграть, в принципе. Да? И чтобы выиграть, тебе нужно, ну, чтобы победить, тебе нужно отпустить то, что было в прошлом, может быть, отпустить кого-то из своей жизни. Это прямая восьмерка кубков. Выйти из зоны комфорта и открыть двери к новому. И вот что уже стучится в твою жизнь. А в твою жизнь стучится девятка кубков. А девятка кубков – это, давайте так скажем, вот так вот, ну, как гармоничный кайф для себя, а вот это не гармоничный, это такой эгоистичный кайф для себя. Ну что ж, а в твою жизнь стучится эгоистичный кайф для тебя, но где-то, возможно, для того, чтобы ты научился или научилась кайфовать, да, от себя и кайфовать в своей зоне комфорта. То есть найти смысл в своей зоне комфорта и, оттолкнувшись от него, отпустив все, что лишнее, начать выздоравливать и впускать в свою жизнь новые енергії, радості і щастя. Світла вам та вашому всесвітові, все буде добре, лишайтесь на зв'язку і почуємось. До зустрічі, па-па.